Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И сегодня я расскажу вам о беспроводных наушниках стоимостью до 10 тысяч рублей. Все эти наушники по большому счету отличаются от ТВС наушников до 2000 рублей. Обзор может быть топ, на который я потом сделаю. Тем, что у них максимальное количество технологий и стоят они уже почти как бюджетные смартфоны. Вот для примера, допустим, OnePlus Buds 3, которых не будет в топе, это мой телеграм-канал скидок, стоит до 5000 рублей. Насколько они хуже, чем какие-то наушники из этого топа? Ну, в процентном соотношении, в моем понимании, на процентов 5-10 максимум. Но стоимость у них в 2 раза ниже. Если говорить о наушниках стоимостью, допустим, до 2000 рублей, может быть, я топ и такой сделаю, напишите, если вам интересно, то для примера новинка это Realme T310, либо не очень новинка, но все равно Anker 20i, все до 2000 рублей, играть будет неплохо. Насколько будет играть? Ну, наверное, в 2 раза хуже, чем то, что будет в этом топе. В целом, в рынке беспроводных наушников стагнация. Что у нас есть в нем? Это технология активного шумоподавления, технология прозрачности, мультипоинт, когда вы можете наушники подключить к нескольким устройствам одновременно. Разумеется, наличие кодеков высокой четкости, только они всегда разные. То есть, допустим, у самсунговских смартфонов одни кодеки высокой четкости, у других смартфонов могут быть другие. Это я вам провожу краткий ликбез. И в целом, при любом раскладе, чтобы я сегодня не говорил, какие бы вы топы не смотрели, у меня на канале много топов. Обязательно, вот видите, яблочные наушники, яблочный смартфон. Приобретайте смартфоны и наушники одного бренда, любые аксессуары, будь то часы, наушники, еще что-то, и будет вам радость. Если это говорим мы про бюджетный сегмент, допустим, смартфоны по 10-15 тысяч рублей, да, там можно играться, можно те же анкера покупать, суперские наушники или еще что-то подобное. Но в целом вы должны запомнить, что последние 5 лет я делаю топы. Топов 30. Вот все они по наушникам актуальны. Плохого там нету. Читайте комментарии, идите в магазин, слушайте. Сегодня вы увидите топ-10 беспроводных наушников до 10 тысяч рублей. То есть это прям вау. Это самое крутое, что может быть на рынке. Ну, не считая яблочных ушей, потому что они стоят дороже, до 100 долларов. Напоминаю, что курс у нас сейчас почти соточка. То есть 100 долларов это с одной стороны не так и много. Хотя, опять же, бюджетный смарт стоит столько же. И покупая подобные аксессуары, нужно четко понимать, что как с часами нужно постепенно покупать браслет, потом дешевые умные часы, потом средненькие, потом уже супер дорогие. То же самое с наушниками. Вы сначала покупаете беспроводные наушники за 1500 рублей, вот в ТГ скидок. Вот он, T310, это не самый низкий ценник, их и по 1600 продают. Либо какие-нибудь анкера, тоже по 1500. Ходите с ними и понимаете, нужны ли вам вообще беспроводные наушники. И дальше уже идете там OnePlus, Buds 3, которые я показал за 5, или там еще много чего. И потом делаете выбор. Какие технологии вам нужны, какие не нужны, потому что все они играют, у всех у них есть микрофоны, у всех беспроводных наушников микрофоны хуже, чем микрофоны вашего смартфона. И все имеют ту или иную задержку в играх, допустим. На YouTube она YouTube компенсируется, чаще всего ее нет. Мой взгляд вы сегодня увидите. Смотрим. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю по смартфону Poco X6 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube канал с колоколом и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в телеге. Подписаться на телеграм-канал скидок, и вы автоматически в розыгрыше. Помимо этого еще iPhone 16 на Новый год разыгрывается, условия в ролике по ссылке в описании. 10 место занимает модель под названием CMF Buds Pro 2 by Nothing. Приобрести Buds Pro 2 можно в оранжево-красной, черной, белой и синей расцветке. В комплекте с наушниками у нас бокс, сменные амбушюры, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и краткое руководство пользователя. Вес одного наушника 4,9 грамма, а вес бокса 46 граммов. Габариты бокса и наушников в пределах нормы. Бокс квадратный с функциональным колесиком. Колесико выполнено по системе трещотки. Сам бокс выполнен из пластика с покрытием, напоминающим Soft Touch. Бокс тактильно очень приятный, сборка неплохая, но, к сожалению, у крышки в закрытом состоянии есть люфт. Открыть одной рукой бокс можно, но не сказал бы, что просто. Крышка в открытом состоянии фиксируется, шарнир пластиковый, извлекать наушники из бокса удобно, как и устанавливать их обратно. Внутри бокса есть 2 места под наушники с 2 контактами для зарядки, названием бренда и кнопкой для сопряжения. Наушники в боксе не гуляют, вытряхнуть их с открытой крышкой бокса довольно просто, а с закрытой крышкой бокса вытряхнуть их практически невозможно.
возможно. Переходим к наушникам. Выполнены наушники из глянцевого и матового пластика, звуковод овальной формы с выступом для удержания амбушюр. Он имеет обыкновенную сеточку и стандартные размеры. Водонепроницаемость только у наушников стандарта IP55. У меня после утопления наушники не вышли из строя. Посадка плотная, во время пробежки из ушей они не выпадают, что хорошо. При длительном использовании есть легкий дискомфорт, наушники из ушей выпирают не сильно и пассивная шумоизоляция, к слову, хорошая. На корпусе расположили по 2 контакта для зарядки, логотип, 6 микрофонов в общей сумме с технологией Clear Voice версии 2.0 и сенсорные области для управления. Микрофоны, по моему мнению, слегка лучше отрабатывают, чем в прошлой модели. В Buds Pro 2 голос стал передаваться более четко. Перегруз есть, но незначительный. Из команд на борту: вызов голосового помощника, плей-пауза, переключение треков, ответ-сброс вызова, регулировка громкости, переключение между режимом шумоподавления и режимом прозрачности. Ложных срабатываний у меня не было, но и одиночного тапа в данной модели нету. На команды наушники откликаются хорошо и быстро, команды сопровождаются приятными системными звуками. Настроить управление можно через приложение, ко всему можно использовать все команды, что удобно. Через бокс также можно совершать команды, а именно через кнопку колесика. Не скажу, что этот функционал актуален, но во всяком случае, как дополнительный вариант управления он хорош. Из команд на борту все те же, как и у наушников. Регулировка громкости, к слову, совершается прокручиванием колесика, а остальные команды нажатиями и зажатием. Удобно, что по определенной команде можно отключить управление, чтобы не было ложных срабатываний в кармане или сумке. Далее, наушники оснащены 11-мм динамическими драйверами и 6-мм микропланарными твиттерами. По кодекам есть поддержка AAC, SBC и LDAC, активное шумоподавление до 50 дБ с частотным диапазоном до 5000 Гц, активное шумоподавление имеет 3 уровня силы и адаптивный режим. ANC работает хорошо и настроен хорошо, плюс с ANC в наушниках нет постоянного белого шума. Функция прозрачности также на борту, работает она корректно, разговаривать с собеседником, не снимая наушники, можно без проблем. Ко всему, что ANC, что функция прозрачности могут работать даже с одним наушником. CMF Buds Pro 2 поддерживают функцию Google Fast Pair и функцию Microsoft Swift. По одному наушники работают, но переподключение с небольшой задержкой. Датчики обнаружения на борту и работают они отлично. Наушники автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее сопряженным устройством. Полноценный мультипоинт в наличии. Наушники можно подключить одновременно к 2 устройствам, что делает их использование более удобным. Также производитель заявляет о том, что данная модель имеет интеграцию с ChatGPT, но в стоке данного функционала нет. Далее, емкость аккумулятора зарядного кейса 460 мАч, одного наушника 60 мАч. Полный цикл зарядки бокса занимает 1 час 30 минут, а наушников от бокса не больше часа. Беспроводной зарядки нет, отыграли наушники на 75% громкости по кодеку LDAC без включенного ANC отличные 6 часов. А с боксом данная пара может прослужить до 24 часов. Все зависит, как говорится, от сценария использования. По кодеку AAC время автономной работы самих наушников может достигать 10 часов, что прям круто. 10-минутная подзарядка наушников дает около 2 часов прослушивания музыки в тех же условиях. Далее, CMF Buds Pro 2 подключаются к приложению Nothing X. В приложении есть заряд каждого наушника и бокса, вкладку с 5 предустановленными эквалайзерами, настройки Dirac Optio для более качественного звучания, плюс есть кастомный эквалайзер, но он простенький. Далее есть настройка управления, переключение между режимами шумоподавления, включением-выключением функции ультрабас, с помощью которой можно увеличить или уменьшить объем баса, используя 5-уровневую систему. Также на стартовой странице можно обнаружить иконку включения-выключения пространственного аудиоэффекта. Во вкладке с основными настройками находится включение-выключение датчиков обнаружения, режимы низкой задержки, кодек LDAC, мультипоинта. Также можно воспользоваться поиском наушников и определением подходящего размера амбушюр. К слову, мультипоинт и кодек LDAC без проблем работают вместе, но вот с кодеком LDAC недоступна настройка Dirac Optio. Bluetooth версии 5.3, связь со смартфоном держат они стабильно хорошо, через одну стену и 2 стены не отваливаются. Да и на улице фризов я не замечал. С включенным игровым режимом задержка на YouTube не ощущается, как в играх. Звучание. Запас громкости отличный, мне было достаточно около 65% громкости для комфортного прослушивания на улице без ANC, бас плотный и глубокий, без лишнего акцента. Середина проработана отлично, высокие звучат приятно и выразительно. Звучание хорошо сбалансировано, инструментал различим и сцена довольно широкая, как для ТВС наушников. Мне звучание в данной модели очень понравилось, также отмечу, что оно более качественное, чем в прошлых моделях, но и у них неплохое звучание. Подойдет Buds Pro 2 для повседневного использования, тренировок, прогулок, работы и не только. Из минусов хотелось бы полноценный кастомный эквалайзер в приложении
управления, нет беспроводной зарядки у бокса, кнопка колесика на боксе изредка плохо нажимается. Резюмирую, CMF Buds Pro 2 by Nothing — хорошая модель за суперадекватный ценник во время распродаж. Но это только начало моего топа, поэтому я советую досмотреть ролик до конца, но они чуть ли не самые выгодные по соотношению цены-качества. На 9-м месте моего топа красуется необыкновенная модель вкладышей Huawei FreeClip. В продаже имеется черная и фиолетовая расцветка, в комплекте мы имеем кейс, наушники, краткое руководство и кабель для зарядки. Вес наушников и кейса в пределах нормы, только кейс слегка тяжеловат. Габариты кейса 60 на 52 на 28 мм, габариты наушников 27 на 22 на 25,5 мм. Звуковод круглый с металлической сеточкой. Кейс из-за своей формы выглядит нестандартно, выполнен он из прочного матового пластика. Собран кейс хорошо, крышка не имеет люфт, за что плюс, как и за то, что шарнир металлический. На корпусе расположили название производителя, LED-индикатор, кнопку для сопряжения и хорошо оформленный разъем Type-C. Открыть одной рукой крышку кейса можно без затруднений, крышка в открытом состоянии фиксируется и самостоятельно не захлопывается. Наушники в кейсе слегка гуляют. Вытряхнуть наушники из кейса с закрытой крышкой мне не удалось, в целом как и с открытой крышкой. Переходим к наушникам. Основные две части данной модели изготовлены из глянцевого пластика, а соединяющий коннектор C-Bridge Design из высокопрочного сплава нитинола. Дизайн, конечно же, на любителя, но могу сказать, что FreeClip нравится большинству девушек, и в Азии я их встречал у очень многих людей в ушах. Отмечу, что Xiaomi Halo скопировали эту модель и выпустили дешевый вариант Halo Air Free, обзор на который тоже на канале уже есть. И они, кстати, неплохие. Водонепроницаемость класса у этих наушников IP54, только у наушников. Посадка, несмотря на странность конструкции, удобная, а что самое главное для вкладышей, надежная. Плюс подойдет большинству людей. Во время активности наушники не слетают, да и дискомфорта я не ощущал, даже после 2 часов прослушивания музыки. Зимой, конечно же, в шапке наушники будут мешать, а также данная пара не подойдет на маленькие уши. Далее, на корпусе расположили 2 контакта для зарядки, микрофон для защиты от ветра, микрофон для разговора, микрофон с датчиком костной проводимости, отверстие для уменьшения утечки звука и сенсорные области, которые расположили чуть ли не по всему корпусу наушников. Микрофоны справляются со своей задачей очень даже неплохо. Примерами задержки звука и примерами микрофонов вы можете насладиться в основных обзорах по ссылкам в описании. Из команд на борту здесь play-пауза, переключение треков, ответ, сброс вызова, и на этом все. Да, за подобную стоимость иметь такой скудный список команд для управления не особо приятно, но что есть, может, с прошивками докинули уже. При том, что конструкция, как по мне, располагает к тому, что можно добавить команды для регулировки громкости или вызова голосового ассистента без проблем. На момент выхода моего обзора управления через часть в форме шара попросту у меня не работало. К слову, как и не работало управление, если тапать по области рядом с наушниками. Одиночного тапа нет и ложных срабатываний у меня не было. На тапы откликаются наушники хорошо. Huawei FreeClip оснащены высокочувствительными излучателями на 10,8 мм с 2 магнитами. Активного шумоподавления нет, и из полезных функций на борту полноценный мультипоинт, функция автоматической паузы, режим низкой задержки, автоматическое переключение левого и правого канала, а также функции для увеличения громкости. Если использовать FreeClip в паре со смартфоном на EMI, то в приложении будет доступна технология пространственного звука. В целом на этом функции закончились. По одному наушники работают, переподключение бесшовное, но оно сопровождается системным звуком. Наушники автоматически подключаются после открытия крышки кейса к сопряженному устройству. Анимация есть, но только на смартфонах Huawei. Далее, емкость аккумулятора кейса 510 мАч, полный цикл зарядки занимает 1 час, беспроводная зарядка по стандарту Qi на борту. Емкость аккумулятора одного наушника 55 мАч, полный цикл зарядки наушников от кейса занимает 45 минут, что довольно быстро. Время автономной работы наушников по кодеку AAC на 70% громкости по моим тестам 6 часов 35 минут. 10 минут зарядки в кейсе дает 3 часа прослушивания музыки в тех же условиях. С кейсом данная пара в подобном сценарии использования прослужит около 27 часов. Летим дальше. На стартовой странице приложения iLife, помимо уже вышеперечисленного, мы имеем заряд наушников и кейса по отдельности в процентах, настройку звука, используя 4 предустановки, но кастомного эквалайзера нет, что странно. Bluetooth версии 5.3, но напоминаю, что уже есть версия 5.4 и даже 6.0. Из кодеков на борту SBC, AAC и кодек L2HC в паре со смартфонами на операционной системе EMUI 13 и выше. Через 2 стены наушники не отваливались, и фризов я не наблюдал. По стабильности соединения вопросов нет, как и, к слову, по задержке. Звучание данной пары, как по мне, это единственное ее достоинство, но тут не все так просто. В общей картине звучание интересное и довольно сбалансированное. FreeClip могут похвастаться хорошо проработанной серединой и приятно выраженными высокими частотами. Вокал звучит и вправду хорошо,
как и мужской, так и женский. Плюс данной паре хорошо дается инструментал, но не ударный. Что касается предустановок звука, они настроены хорошо и в целом использовать их можно. Минусы. Новые обновления могут ухудшать качество звука, но самый главный минус — это цена. Резюмирую. Huawei FreeClip — своеобразные наушники, но Huawei реально придумали новый дизайн, но не функционал. Их рассматривать советую только если вам вправду хочется чего-то необычного. Да, и они качественные, однозначно заслуживают внимания, и среди данного форм-фактора, который уже стараются все копировать, они, конечно, лучше. Хотя приобрести их до десятки не всегда просто. На 8-м месте Xiaomi Buds 5. На них уже был нереальный сейл, и он продолжается, в принципе, то есть это прям тоже супервыгодная покупка на данный момент. В продаже имеется 3 расцветки на выбор. Это черная, белая и голубая. В комплекте у нас бокс, вкладыши, краткое руководство и кабель Type-C. Бокс весит 36,6 грамма, один наушник 4,3 грамма. Габариты бокса 53 на 53 на 24 мм, а габариты наушников 30 на 17 на 17 мм. Форма бокса квадратная с закругленными краями, выполнен он из матового пластика, и если в черной и белой расцветке крышка глянцевая, то в голубой расцветке имеет матовую поверхность. Качество материалов отличное, но вот сборка не на свою стоимость. Крышка имеет заметный люфт и шарнир пластиковый. Ко всему, подобную сборку и качество материалов можно встретить у моделей других производителей, которые стоят гораздо дешевле. На корпусе расположили надпись Xiaomi, LED-индикатор, кнопку сопряжения и хорошо оформленный разъем Type-C. Открыть одной рукой бокс можно, крышка в открытом состоянии фиксируется, наушники в боксе гуляют, и вытряхнуть наушники с закрытой крышкой бокса практически невозможно. А с открытой крышкой бокса не составляет большого труда. Извлекать наушники из бокса очень удобно, за что отдельный плюс. Переходим к наушникам. Большая часть наушников изготовлена из такого же материала, как и нижняя часть бокса, но также есть зеркальная вставка. Звуковод овальной формы с металлической сеточкой, на которой есть маркировка Left и Right. Качество материалов хорошее и собрана пара качественно. Водонепроницаемость класса IP54, я топил их в проточной воде около 30 секунд, у меня мой экземпляр выжил. Но, несмотря на это, советую держать данную модель подальше от воды. В принципе, как и любые наушники. Кроме соневских, которые специальные для плавания. Посадка комфортная, но мне Buds 4 больше понравились по посадке. А к Buds 5 я, скорее всего, докупил бы силиконовые насадки для более плотной посадки. Они не вылетают, но их приходится поправлять и довольно часто. Посадка — это индивидуальная часть, возможно, для многих данная модель подойдет лучше, чем мне. На корпусе расположили по 2 контакта для зарядки, по 3 микрофона, датчики обнаружения и область сжатия. Микрофоны с алгоритмом шумоподавления отрабатывают хорошо, перегруз есть, но не сильный, да и голос сильно не искажается. Учитывая форму наушников и недлинные ножки, микрофоны показали себя достойно. Из команд на борту плей-пауза, переключение треков, регулировка громкости, ответ-сброс вызова, переключение между режимами шумоподавления и обычным, вызов голосового помощника, а также включение функции записи разговора, о которой я скажу слегка позже. В приложении можно настроить команды, что удобно. На сжатие наушники откликаются быстро и хорошо, но сжимать наушники нужно довольно сильно. Команды сопровождаются системными звуками, никакой озвучки на китайском языке нет. К минусам отнесу то, что на момент выхода обзора не было заявленной регулировки громкости с помощью свайпов. Может, она появилась, напишите. Во всяком случае, в паре со смартфонами не от Xiaomi. Далее, оснащены наушники динамическими драйверами. Частотный диапазон от 16 Гц до 40 кГц. По кодекам есть поддержка AAC, SBC, а также aptX Lossless, aptX Adaptive и LS3 с некоторыми моделями смартфонов от Xiaomi. Активное шумоподавление работает даже с одним наушником, и это круто. Оно имеет ручную настройку с 2 режимами работы, а также адаптивный режим. ANC слегка сильнее отрезает посторонний шум, чем прошлая модель Buds 4. Также отмечу, что с включенным ANC звучание становится менее собранным и не таким детальным, что свойственно не только для этой модели, но и для других наушников, которые поддерживают технологию активного шумоподавления. Заряд наушников в шторке отображается по одному, работают и при подключении бесшовное. Автоматически они подключаются после открытия крышки бокса, мультипоинт на 2 устройства на борту, плюс есть интеллектуальное переключение между устройствами на операционной системе HyperOS. Датчики обнаружения отрабатывают корректно, ко всему в приложении их можно отключить или включить, как и мультипоинт. Анимация для подключения есть только на смартфонах Xiaomi с операционной системой HyperOS. Из интересного, это встроенная функция для записи разговоров, но она уведомляет собеседника о начале и конце записи. Плюсом отнесу, что можно включить запись окружения, когда наушники находятся в открытом боксе. Далее можно обнаружить пространственное звучание с настройками под видео и музыку, плюс можно включить функцию отслеживания головы, но звук не
привязывается к источнику. Помимо этой технологии, Buds 5 имеет функцию адаптивного звука, которая в автоматическом режиме настраивает звучание, учитывая окружение и форму уха. Удобно, что можно воспользоваться 10-полосным кастомным эквалайзером и 4 предустановленными эквалайзерами. Также одна из предустановок — это настройка Harman Audio EFX. Емкость аккумулятора бокса 480 мАч, полный цикл зарядки 1 час 10 минут занимает, беспроводной зарядки нет, что фейл, как по мне, за подобную стоимость. Емкость аккумулятора одного наушника 35 мАч, полный цикл зарядки занимает до 1 часа. Отыграли наушники на 65% громкости по коду aptX адаптив, без технологии пространственного аудио и без ANC 5 часов 25 минут. С боксом они могут прослужить около 29 часов. Далее, Xiaomi Buds 5 можно подключить к приложению под названием Xiaomi Earbuds. Чтобы подключить данные наушники, нужно выбрать регион Китай. Конечно же, если у вас китайская версия наушников. Приложение будет доступно на русском языке, за что плюс. На главной странице с подключенными наушниками мы имеем заряд аккумуляторов наушников и бокса по отдельности вдобавок в процентах. Кроме вышеперечисленного, в приложении есть поиск наушников. Bluetooth версия 5.4, через одну стену они не отваливаются, как и через 2 стены, и фризов я не наблюдал. Задержка на YouTube с кодеком aptX адаптив незаметна, как в целом и в играх. Buds 5 звучат заметно лучше, чем Buds 4, но сказать, что из-за звука нужно переходить на новинку, я не могу. Стоковое звучание довольно качественное, запас громкости отличный, бас, как для вкладышей, мощный, середина отлично проработана, а высокие звучат выразительно и приятно. Вокал как мужской, так и женский Buds 5 отыгрывают хорошо. Инструментал различим, сцена шире среднего звучания, звук довольно сбалансированный. И плюс за то, что есть возможность персонализировать звук. Из минусов: нет беспроводной зарядки бокса, нет регулировки громкости свайпами, необходимо сильно сжимать область для управления. Резюмирую, Xiaomi Buds 5 хороший выбор, но советую однозначно докупать их только если пользуетесь флагманами от Xiaomi. На 7-м месте моего топа красуется модель под названием Realme Buds Air 6 Pro. В продаже обнаружил только белую и черную расцветку данной модели. В комплекте мы имеем бокс, наушники, кабель для зарядки, комплект неплохих амбушюр и краткое руководство. Вес бокса 37 граммов, а вес одного наушника 4,8 грамма. Габариты бокса 68 на 48 на 24,4 мм. Габариты наушников 29 на 19 мм. По габаритам в целом, как и внешне, Air 6 Pro и Air 6 очень похожи. Корпус бокса выполнен из глянцевого зеркального пластика, при этом качество материалов хорошее, но бокс очень маркий и скользкий. На корпусе также расположили LED-индикатор, кнопку сопряжения и разъем Type-C. Открыть одной рукой бокс можно без проблем, шарнир пластиковый, крышка в открытом состоянии фиксируется, что очень удобно. Ко всему, люфт у крышки в моем экземпляре отсутствует. Извлекать наушники довольно удобно, крышка не мешается и наушники не настолько скользкие, как бокс. Места под наушники значительно больше, чем сами наушники. Если попытаться вытряхнуть наушники с закрытой крышкой бокса, то они не вылетят, а с открытой крышкой бокса вылетают. Переходим к наушникам. Корпус наушников глянцевый, но ножка при этом еще и с зеркальным покрытием. Звуковод овальной формы с выступом для удержания амбушюра металлической сеточкой. Размеры звуковода 6,4 на 5,1 мм. Водонепроницаемость, как всегда, только у наушников рейтинга IP55. В плане посадки данная модель хорошая. Наушники плотно садятся в ушах без какого-то дискомфорта. Во время пробежки из ушей наушники не вылетают, и с ушей они выпирают не сильно. На корпусе расположили 2 контакта для зарядки, 6 микрофонов в общей сумме с технологией шумоподавления и сенсорные панели, которые никак не обозначены. Микрофоны справляются хорошо, жалоб на плохие микрофоны во время разговоров я не получал. Примеры работы микрофона, так же как и задержку, вы можете посмотреть в отдельном обзоре на каждый из этих наушников, которые есть в топе. Из тапов на борту плей-пауза, переключение треков, вызов голосового помощника, ответ сброс вызова, включение игрового режима, регулировка громкости и переключение между режимами шумоподавления. Одиночного тапа нет. На тапы наушники откликаются быстро, переназначить команды возможность есть, но, как и в младшей модели, используя все команды одновременно, нельзя. К примеру, чтобы использовать регулировку громкости, приходится выключать переключение треков. Однозначно, это минус. Команды сопровождаются системными звуками и озвучкой на китайском языке. Все стандартно для китайской версии. Далее, Air 6 Pro используют коаксиальный двойной блок Hi-Fi уровня. Оснащены они наушники 11-мм динамическими драйверами и 6-мм планарными твитерами. Имеется сертификация Hi-Res Audio Wireless по кодекам на борту AAC, SBC и Codec DAC, активное шумоподавление до 50 дБ с 4 режимами работы и функции шумоподавления ветра. Режимы силы шумоподавления отрабатывают отлично, за что плюс. Даже умный режим справляется со своей задачей хорошо, но шум в наушниках никуда не девается, как и в Air 5 Pro. Также в приложении есть функция персонализированного шумоподавления. Она
анализирует особенности строения ушных каналов. По моим наблюдениям, это плюс-минус то же самое, что умный режим ANC. Функция прозрачности имеет режим усиления голоса и шумоподавления ветра. На улице разговаривать с собеседником, не снимая наушники, не проблематично. Может работать с одним наушником, а вот ANC работает только с двумя. Заряд наушников в шторке отображается, по одному наушнике работают и переподключаются они бесшовно. Наушники автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее подключенным устройством. Полноценный мультипоинт в наличии до двух устройств, и удобно, что он может спокойно работать с кодеком LDAC. Датчики автоматической паузы отрабатывают отлично. Далее, полный цикл зарядки бокса и наушников занимает около 2 часов. Наушники от бокса заряжаются 1 час 20 минут. Беспроводной зарядки у бокса нет, к сожалению, к нашему. По моим тестам, данная пара с кодеком LDAC на громкости около 70%, со стоковым звучанием, без ANC, прожили 6 часов 50 минут, а с боксом выходит около 30 часов, что довольно хороший результат. Далее, Realme Buds Air 6 Pro работает в паре с приложением Realme Link. В приложении на стартовой странице мы видим заряд наушников в процентах по отдельности, как и заряд бокса. Регулировку шумоподавления, 4 звуковых эффекта, серенада, оригинальный звук, чистые басы и глубокий бас. Плюс есть шестиполосный кастомный эквалайзер, их можно добавить до 3 штук. На эквалайзер Air 6 Pro откликается хорошо, жаль только, что эквалайзер шестиполосный без детальной настройки. Далее можно обнаружить функцию «Золотой профиль», которая предназначена для подгонки и улучшения звучания с учетом ваших особенностей. Также в Pro-версию добавили пространственное аудио, но без отслеживания положения головы. Из интересного и полезного также есть функция динамической регулировки низких частот, вкладка для перехода к настройкам Dolby Atmos, если ваш смартфон поддерживает данную технологию, режим Mind Fine, обыкновенный набор белого шума, игровой режим для снижения задержки, функция автоматического ответа на входящий звонок при изъятии наушников из бокса и функция проверки прилегания наушников. Далее, Bluetooth версии 5.3, через одну стену, как и через две стены, наушники не отваливались от смартфона, с включенным игровым режимом, который по заявлению производителя снижает задержку до 55 миллисекунд, задержка на YouTube незаметна, как, к слову, и в играх. Звучание. Запас громкости больше, чем у Air 6. В общей картине мне звучание понравилось, плюс за то, что Air 6 Pro передает сцену и инструментал. Вокал как женский, так и мужской звучит приятно, какой-то каши из частот я не наблюдал, и учитывая стоимость, которая постоянно дропается, звучание однозначно достойное. Но не для рока или металла, а вот для современной музыки однозначно они подойдут. Из минусов: ANC не может работать с одним наушником, с некоторыми режимами ANC слышен белый шум в наушниках, версия Bluetooth чипа, как для новинки, могла бы быть и последней 5.4, к сожалению, это не так, неполноценное сенсорное управление, и на солнце могут самостоятельно срабатывать сенсорные области, во всяком случае у меня. Резюмирую, Realme Buds Air 6 Pro отличные ТВС-наушники за свою стоимость, прям великолепные. Если вы используете их прошлую модель, то переходите с Air 5 Pro на эти, смысла 0. Между ними сильных отличий нет. На 6-м месте у меня красуется Xiaomi Redmi Buds 5 Pro. В продаже обнаружил белую, черную и фиолетовую расцветку данной модели, но есть еще версия Redmi Buds 5 Pro Gaming Edition с Type-C-шным донглом для низкой задержки звука, как у одной из моделей анкеров. Помните, обзор уже был на канале. Напишите, кстати, вам интересно с донглом, чтобы я нашел Redmi Buds 5 Pro и его обзор сделал. В комплекте мы имеем бокс, наушники, амбушюры неплохого качества, краткое руководство и кабель USB-C для зарядки. Габариты бокса 60 на 46 на 25 мм, габариты наушников 28 на 12 мм. Вес бокса 32 грамма, а вес одного наушника 5,1 грамма. Большая часть корпуса выполнена из текстурной веганской кожи, а остальная из матового пластика. Выглядит это дело интересно, ко всему бокс тактильно очень приятный. Сборка хорошая, люфт у крышки есть, но незначительный. На корпусе расположили надпись Redmi, разъем USB Type-C, рядом с которым находится кнопка для сброса, а также есть LED-индикатор. Но не точкой, как у большинства моделей, а в виде полосы. Открыть одной рукой бокс можно без проблем. Крышка в открытом состоянии фиксируется, но шарнир пластиковый. Наушники в боксе слегка гуляют, вытряхнуть наушники с закрытой крышкой бокса практически невозможно. Но я думаю, если бокс упадет, то наушники могут вылетать. Извлекать наушники из бокса удобно, и крышка не мешается. Переходим к наушникам. Наушники выполнены из глянцевого пластика с матовой вставкой на верхних частях ножек. Материалы марки, за что минус. Наушники просто моментально покрываются отпечатками пальцев и пылью. Звуковод овальной формы с металлической сеточкой и выступом для удержания амбушюр. Его размеры 6,6 на 7,6 мм. Дизайн наушников уже не новый, но все же есть интересное решение, а именно мраморная текстура на внешних частях ножек. Водонепроницаемость у наушников по стандарту IP54, посадка комфортная, при длительной носке уши не устают и наушники в ушах сидят плотно. Во время пробежки наушники не вылетают, изредка только поправлять необходимо. Выпирают наушники из ушей не сильно. На корпусе расположили по 2 контакта для зарядки, по 3 микрофона с АИ шумоподавлением на каждом наушнике.
наушники маркировку Left и Right, датчики обнаружения и сенсорные области для управления. Качество передачи звука через микрофоны неплохое, но на практике микрофоны отрабатывают плюс-минус так же, как и микрофоны у других наушников в этой ценовой категории. Из команд на борту play, пауза, переключение треков, ответ, сброс вызова, регулировка громкости, переключение между режимами и вызов голосового ассистента. Одиночный тап включается в приложение, настроить тапы возможность есть, на команды наушники откликаются корректно и быстро, использовать одновременно все команды можно, за что огромный плюс. Как и за то, что управление максимально удобное. Некоторые команды сопровождаются системными звуками. Далее. Наушники используют коаксиальную систему, состоящую из динамических низкочастотных драйверов с титановой диафрагмой и 10-мм пьезоэлектрическими керамическими твиттерами. Имеется сертификация HRS Audio, Xiaomi Redmi Buds 5 Pro подключаются к приложению Xiaomi Earbuds. Приложение удобное, но если использовать наушники в паре со смартфоном Redmi, то практически все настройки доступны во вкладке Bluetooth. Ко всему есть быстрый доступ к основным функциям в панели быстрого доступа на смартфоне. Опять же Redmi. Наушники автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее сопряженным устройством. По одному они могут работать, и переподключение бесшовное. Удобно, что модель поддерживает технологию Google Fast Pair, функцию автоматического подключения к устройству с одной учетной записью и даже мультипоинт до 2 устройств. На стартовой странице с подключенными наушниками мы видим заряд наушников в процентах по отдельности, а чтобы посмотреть заряд бокса, необходимо поместить в него хотя бы один наушник. Далее есть окно с режимами шумоподавления. Buds 5 Pro поддерживают активное шумоподавление до 52 дБ с регулировкой силы шумоподавления, а также автоматическим режимом. Данного шумоподавления более чем достаточно для комфортного прослушивания музыки даже в самых оживленных и шумных локациях. Но вот автоматический режим, как и в большинстве других наушников, работает не лучшим образом. Режим прозрачности на борту, он имеет 3 режима работы, что ANC, что режим прозрачности могут работать даже с одним наушником, за что плюс. Далее, Buds 5 Pro поддерживают режим иммерсивного звука. Во вкладке аудио можно найти функцию абсолютная громкость, режим низкой задержки, технология адаптивного звука для автоматической регулировки звука в зависимости от формы уха и окружающей среды, возможность включить кодирование LC3 с низким потреблением энергии и уменьшенной задержкой, воспользоваться стандартными кодеками AAC и SBC и даже кодеком LHDC версии 5.0. В отдельной вкладке с дополнительными функциями можно включить-выключить датчики обнаружения уха, они отрабатывают быстро и без проблем. Включить-выключить функцию автоматического ответа на звонки, включить-выключить функцию автоматического обновления, плюс можно включить функцию для уведомления при потере наушников или воспользоваться звуковым поиском. Пройти тест на посадку наушников и посмотреть, сколько времени использовались наушники для прослушивания музыки. Но для этого нужно приложение Mi Fitness. Далее. Bluetooth версии 5.3, связь со смартфоном, наушники по кодеку LHDC держат неплохо. У меня проблем с потерей связи в домашних условиях не наблюдалось. Но при прослушивании музыки были небольшие прерывания. С другими кодеками проблем со стабильностью связи не было. С режимами низкой задержки, синхронизации аудио и видео, что на YouTube, что в играх, я не замечал. Все тесты в отдельном ролике, напоминаю, по ссылке в описании. Емкость аккумулятора бокса 480 мАч, одного наушника 54 мАч, полный цикл зарядки бокса около 1 часа и 30 минут занимает, а наушников от бокса не больше 1 часа. Беспроводной зарядки нет, саморазряд у бокса я не наблюдал, отыграли наушники на 70% громкости по кодеку LHDC без включенного ANC 4 часа 48 минут, что является отличным результатом. При том, что если слушать музыку с другим кодеком, то в данном сценарии они могут прожить и до 7-8 часов. Быстрая 5-минутная зарядка дает 1 час прослушивания музыки в тех же условиях. С боксом данная пара прослужит около 32 часов, все зависит от сценария использования. Далее, звучание. Удобно, что кастомный эквалайзер 10-полосный и на изменения в звучании наушники откликаются неплохо. Что касается самого звука. Запас громкости есть, наушники достаточно громкие. Я прослушивал музыку не выше, чем на 70% громкости, бас плотный, глубокий и качественный даже в стоке. Середина имеет хорошую проработку, высокие звучат приятно и отчетливо, при этом каши из частот не было заметно. Звук имеет хороший баланс и достаточно широкую сцену. Из минусов нужно учитывать, что кодек LHDC, возможно, недоступен на смартфонах с глобальной прошивкой. В моем же случае на смартфоне с китайской прошивкой кодек LHDC для наушников подключался без проблем. Нет беспроводной зарядки у бокса, во вкладке Bluetooth в смартфоне Redmi нет предустановленных эквалайзеров и даже нет кастомного эквалайзера. Резюмирую, Xiaomi Redmi Buds 5 Pro достойная модель, в целом, как и все в данном топе. Плюсов у них много, больше, чем минусов, так что читаем отзывы, ловим на распродажах, приобретаем, но желательно, чтобы у вас был Xiaomi-шный смартфон для этого. На 5-м месте моего топа красуются вкладыши от Samsung, а именно Buds 3, Galaxy Buds 3. В продаже имеется 2 классические расцветки на выбор, это серебристый и белый.
В комплекте же вместе с кейсом и наушниками мы имеем краткое руководство пользователей, довольно длинный кабель для зарядки с Type-C на Type-C. Весит кейс 47 граммов, один наушник весит 4,7 грамма. Габариты кейса и наушников в пределах разумного. Дизайн кейса по сравнению с прошлыми моделями от Samsung заметно изменился. Теперь кейс имеет форм-фактор, как у кейсов от Яблока. Но есть своя особенность, а именно прозрачная крышка с надписью Samsung. Дизайн лично мне импонирует, ко всему интересно смотрится внутренняя часть кейса. Выполнен кейс из глянцевого, тактильно приятного и качественного пластика, собран отлично. Крышка, что в открытом, что в закрытом положении, люфта не имеет. Шарнир, к слову, металлический. Материалы не марки, да и потертости за время моего использования на кейсе не появлялись, за что плюс. На корпусе расположили LED-индикатор, разъем Type-C и кнопку для сопряжения. Открыть одной рукой крышку кейса можно без проблем. Крышка имеет фиксацию в открытом состоянии, что очень удобно, и во время изъятия наушников она не мешается. Наушники в кейсе не гуляют, сидят они в нем плотно. Вытряхнуть наушники из кейса с закрытой крышкой очень сложно, а с открытой придется прикладывать немало усилий. Переходим к наушникам. Форм-фактор: вкладыши, звуковод овальной формы с металлической сеточкой. Основная часть наушников похожа на эталон вкладышей по посадке. Но вот ножка выполнена в форме призмы. Сборка наушников слегка расстроила. Стандарт водонепроницаемости есть только у наушников IP57. Посадка, как для вкладышей, хорошая и плотная. Из ушей они просто так не выпадают и смотрятся аккуратно. Далее на корпусе расположили по 2 контакта для зарядки, по 3 микрофона на каждом наушнике, инфракрасные датчики обнаружения, маркировку Left и Right и сенсорные области для управления. Микрофоны отрабатывают приемлемо, и их достаточно для комфортных разговоров даже на улице и в не особо тихой обстановке. Из команд на борту play-пауза, переключение треков, регулировка громкости, ответ-сброс вызова, вызов голосового ассистента, переключение между режимами шумоподавления и включение режима Mindfulness для концентрации. На нажатие откликаются наушники хорошо и быстро, ко всему можно использовать все необходимые команды одновременно, но нет возможности полноценно персонализировать управление. Команды сопровождаются приятными системными звуками и щелчками. По датчикам модель оснащена акселерометром, гироскопическим датчиком, датчиком холла, датчиком давления, датчиком приближения, датчиком прикосновения и датчиком костной проводимости. Далее наушники оснащены 11-мм динамическими драйверами с поддержкой технологии 360 аудио. По кодекам есть поддержка AAC и SBC, а также кодек SSC, который доступен только на смартфонах от Samsung, но не во всех моделях. Исходя из этого, можно сказать, что логично будет покупать Buds 3, только если вы используете смартфон Samsung. Теперь поговорим о вспомогательных функциях и технологиях. Buds 3 имеют активное шумоподавление, оно простое, но при этом, как для вкладышей, его достаточно, чтобы отрезать посторонние монотонные шумы. ANC может работать даже с одним наушником. Заряд наушников в шторке, конечно же, отображается, по одному они работают, и переподключение бесшовное. Buds 3 автоматически подключаются после открытия крышки кейса с ранее сопряженным устройством. Анимации есть только в паре со смартфонами от Samsung. Датчики обнаружения работают исправно, в приложении можно отключить автоматическую паузу и переключение вызова на смартфоне при извлечении обоих наушников. Удобно, что есть функция об напоминании разминки шеи, но она периодически работала некорректно. Полноценный мультипоинт с автоматическим переключением отсутствует, есть только переключение с помощью Samsung аккаунта. Также наушники из полезного поддерживают функцию прочтения уведомлений, настройка баланса звука, поиск наушников звуковым сопровождением, а для персонализации звучания имеется автоматический режим на базе Galaxy AI, который подстраивает звук, учитывая форму ушей и особенности ношения. Но, как и у Sony, к примеру, сканировать уши не нужно. Но хорошо, что есть кастомный 9-полосный эквалайзер и 6 хорошо настроенных предустановленных эквалайзеров. На персонализацию звука Buds 3 откликаются корректно. Далее. Емкость аккумулятора кейса 515 мАч, емкость одного наушника 48 мАч, полный цикл зарядки кейса и наушников в среднем занимает 1 час 30 минут, а наушников от кейса около 1 часа. Отыграли наушники на 75% громкости без различных технологий и без ANC 5 часов 25 минут, а с кейсом до 27 часов. Данная пара работает в паре с приложением Galaxy Wearable. На стартовой странице с подключенными наушниками, кроме уже перечисленного, мы имеем заряд кейса, заряд наушников в процентах,
но не каждого наушника по отдельности. И это плохо. Bluetooth чип установлен в версии 5.4, уже есть 6.0, но 5.4 это последняя версия Bluetooth, которую я видел, чтобы вставляли в какую-то технику. По стабильности связи все отлично, через одну стену, как и через две стены, наушники не отваливались, задержка на YouTube незаметна, как в целом и в играх. Звучание. Лучший звук будет только через кодек SSC в паре со смартфонами Samsung, а не по кодеку AAC. Само звучание хорошо сбалансированное и довольно объемное, как для вкладышей. Запас громкости есть и не маленький. Середина имеет качественную проработку, высокие звучат отчетливо и выразительно, низкие частоты, конечно же, не такие мощные, как в вакуумных наушниках, но при этом я не сказал бы, что звучание плоское. Сцена шире среднего звучания, инструментал различим. Galaxy Buds 3 достойно звучат, плюс можно подогнать их по звуку, используя фирменное приложение. Из минусов нет полноценного мультипоинта, как по мне, слегка завышенный ценник, сложно найти до десятки, но можно. А также отсутствие кодека высокого качества помимо SSC. Ко всему, функция пространственного звука с отслеживанием положения головы, как и перевод в реальном времени, работают только в паре со смартфонами от Samsung. Резюмирую, Samsung Galaxy Buds имеют такие плюсы, как стабильность работы, автономность, звучание, отлично реализованное управление, дизайн и качество материалов. Так что если у вас смартфон от Samsung, можно приобретать. Четвертое место моего топа занимает Huawei Buds 6i. В продаже имеется черная, белая и фиолетовая расцветка данной модели. К сожалению, такой серой расцветки, как у модели 5i, нету. В комплекте мы имеем бокс, наушники, краткое руководство пользователя, амбушюры разных размеров хорошего качества и кабель для зарядки USB-C. Вес бокса 33,8 грамма, вес одного наушника 5,4 грамма. Бокс изготовлен из глянцевого пластика, тактильные материалы приятные, сборка хорошая. Но учитывая стоимость, материалы могли бы быть и более качественные. То же самое касается и наушников. Царапины за время моего использования на нем не появлялись, что радует. Далее, на корпусе расположили название производителя, LED-индикатор, кнопку для сопряжения и разъем Type-C. Открыть одной рукой крышку бокса можно без затруднений, крышка в открытом состоянии фиксируется и самостоятельно не захлопывается. Шарнир пластиковый, но хорошо, что люфт у крышки минимальный. Наушники в боксе слегка гуляют, чтобы вытряхнуть их из бокса, с открытой крышкой нужно будет приложить усилия. Извлекать наушники не проблематично, но и не сказал бы, что прям комфортно. Переходим к наушникам. Изготовлены они из глянцевого пластика, внешне они слегка отличаются от прошлой модели. Звуковод имеет выступ для удержания амбушюра, обыкновенную сеточку. Оформлен звуковод неплохо, но хотелось бы иметь металлическую сеточку. Наушники имеют стандарт водонепроницаемости IP54, как и все наушники. Я топил данную модель в воде и отмечу, что за несколько лет у меня еще ни одна пара наушников не вышла из строя после утопления. Но это не означает, что у вас будет так же, так что не советую намеренно топить любые беспроводные наушники. Хорошо на них это точно не отразится. Сборка наушников отличная, а что касается посадки, то она комфортная и плотная. Из ушей наушники выпирают не сильно, при длительном прослушивании музыки дискомфорта они не доставляют. Во время пробежки или какой-то активности из ушей они не вылетят. Далее, на корпусе расположили два контакта для зарядки, 6 микрофонов в общей сумме, надпись Huawei, маркировку Left и Right и сенсорные области. Микрофоны отрабатывают хорошо, не скажу, что прям намного лучше, чем прошлая модель, но достойно для данной ценовой категории. Из тапов на борту плей-пауза, переключение треков, регулировка громкости, вызов голосового ассистента, ответ-сброс вызова, переключение между режимами шумоподавления, одиночного тапа нет и ложных срабатываний у меня не было. На тапы наушники откликаются хорошо, как и на свайп для регулировки громкости. Настроить тапы можно, и хорошо, что нет необходимости отказываться от каких-то команд для того, чтобы полноценно пользоваться управлением. Озвучивание сопровождается женским голосом на английском языке, летим дальше. Оснащены Huawei FreeBuds 6i 11-мм динамическими драйверами. По кодекам есть поддержка AAC и SBC, а также кодек LDAC. Активное шумоподавление версии 3.0 на борту. ANC имеет 4 режима работы, такие как ультра, обычный, комфорт и динамический режим с автоматической регулировкой ANC в соответствии окружающего шума. Работает ANC корректно, все режимы настроены отлично, но ANC заметно сильнее, чем в прошлой модели, и теперь даже с минимальной силой ANC есть ощущение вакуума, что может вызвать головокружение. Опять же, это все индивидуально. Лично мне некомфортно использовать ANC в домашних условиях. Только в метро или в шумных местах. Звучание, к слову, с включенным активным шумоподавлением слегка хуже, но не критично. Функция прозрачности мне понравилась, так как разговаривать с собеседником на улице, не снимая наушники, можно без проблем. Плюс есть режим усиления голоса. ANC и функция прозрачности могут работать даже с одним наушником, что для многих будет плюсом. Далее, заряд наушников в шторке отображается по одному. Они работают, при подключении сопровождаются системными звуками, но музыка включается моментально без заметной задержки. Наушники автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее
сопряженным устройством. Анимация есть только в паре со смартфонами на операционной системе EMI UI. Удобно, что есть режим снижения задержки, полноценный мультипоинт до 2 устройств, а также инфракрасные датчики обнаружения, которые показали себя отлично в повседневном использовании. Вдобавок, эти функции можно настроить или отключить по необходимости в приложении. Далее, емкость аккумулятора бокса 510 мАч, полный цикл зарядки занимает не больше 1 часа 15 минут. К сожалению, новинка не удостоилась технологии беспроводной зарядки бокса, за что минус. Емкость аккумулятора одного наушника 55 мАч, полный цикл зарядки от бокса занимает 55 минут в среднем. По моим тестам, время автономной работы по кодеку LDAC на 65% громкости, без включенных различных режимов и функций, 5 часов 45 минут, что довольно неплохой результат и слегка больше, чем у прошлой модели. С боксом они могут прожить около 25 часов, быстрая зарядка на борту и 10 минут подзарядки могут продлить время автономной работы еще на 3 часа прослушивания музыки в тех же условиях. Летим дальше. Для полноценного использования нужно установить приложение под названием iLife. В приложении на главной странице с наушниками можно увидеть заряд наушников и бокса по отдельности, ко всему еще и в процентах. Далее есть окошко функции мультипоинта, окошко настройки ANC, функции прозрачности, вкладка аудиоэффекты, в которой уже есть 4 предустановленных эквалайзера, плюс можно создать собственный 10-полосный эквалайзер, что, несомненно, круто. На настройку данный аппарат откликается корректно, но, к сожалению, упрощенной функции персонализации звучания нет. Далее есть вкладка «Качество звука», в которой можно выбрать приоритет качества звука или соединения, вкладка с настройками управления, поиск наушников, проверка посадки и обновление прошивки. Bluetooth версии 5.3, по моим тестам, даже с включенным кодеком LDAC через одну стену наушники не отваливались, как и через 2 стены, но вот на улице встречались фризы. Задержка на YouTube незаметна, в целом, как и в играх. Играть, смотреть видео, фильмы и не только можно без проблем. Звучание, как многие знают, прошлая модель отличалась качественным звучанием. i6i не исключение, но скажу сразу, что прям большой разницы нет. Самое основное отличие — это низкие частоты. В 6i они стали более мощные, и они более объемные. Теперь по порядку. Запас громкости хороший. Лично я прослушивал музыку не выше, чем на 65% громкости. Середина отлично проработана, высокие звучат отчетливо и выразительно, легкой каши на максимальной громкости я здесь не обнаружил, и это отлично. Сцена широкая, звучание хорошо сбалансированное и детальное. Инструментал различим, вокал как мужской, так и женской данной паре дается без труда. Отмечу, что я тестировал 6i с разными функциями, предустановками и кодеками. Но сейчас я говорю о стоковом звучании по кодеку LDAC. Из минусов нет ползунка регулировки силы ANC, а точнее хотелось бы иметь хотя бы один уровень силы ANC. В слабую сторону нет беспроводной зарядки, нет упрощенного кастомного эквалайзера. Материалы, учитывая стоимость, могли бы быть и лучше. Также к минусам отнесу расцветки, так как подобные расцветки — это стандарт для Huawei, и этим не удивишь. Резюмирую, Huawei FreeBuds 6i однозначно отличные наушники по звучанию и функционалу, но переходить с прошлой модели на новую без особых причин я бы не советовал. Если же просто решили приобрести себе наушники, не имея на руках других ТВС наушников, или у вас наушники другого бренда, то смело можно покупать. Но сейчас мы перейдем к тройке лидеров и советую ознакомиться с этими 3 местами поподробнее. На 3-м месте моего топа красуется модель Anker Soundcore Liberty 4 NC. Она не супер новая, но она свежая. Есть уже 4 Pro, но она далеко за десятку стоит. Можно где-то там урвать дешевле 10, но не факт, что вам придет. Так что из того, что было на канале, это прям четко 3-е место. В продаже есть черная, белая, синяя, голубая и розовая расцветка данной модели. Выбрать здесь есть из чего. В комплекте мы имеем бокс, наушники, 4 пары амбушюр, краткое руководство и кабель для зарядки с USB-A на Type-C. Дизайн бокса интересный, выглядит он отлично и выполнен он из матового пластика, тактильные материалы приятные, сборка качественная. На корпусе расположили интересно оформленный LED-индикатор, в кнопке для удобного открытия крышки бокса, которая также является кнопкой для сброса настроек и сопряжения, но открыть крышку можно и не нажимая на эту кнопку. Люфт у крышки есть, крышка имеет фиксацию в открытом положении, что удобно. Далее есть глянцевый логотип бренда и разъем Type-C. Внутри расположили 2 глянцевых вертикальных места под наушники с 2 контактами для зарядки и подсветкой, краткую информацию мелким шрифтом на внутренней части крышки и маркировку Left-Right. Наушники в боксе слегка гуляют, если попытаться вытряхнуть их с закрытой крышкой, то они не вылетят. А вот с открытой крышкой бокса можно будет уже прилагать немного усилий. Извлекать наушники из бокса удобно, крышка не мешается. Переходим к наушникам. Дизайн наушников очень похож на дизайн прошлых моделей. Изготовлены наушники из глянцевого материала с матовой вставкой на внешних частях ножек. Звуковод короткий, овальной формы с выступом для удержания амбушюр и металлической сеточкой. Оформлен он хорошо. Сборка топовая, а водонепроницаемость только IPX4. В плане посадки Liberty 4 NC показали себя хорошо. Подойдут они многим. Посадка плотная, дискомфорта при длительном использовании я не обнаружил, и уши не устают. Из ушей выпирают наушники
наушники не сильно, и при занятии спортом из ушей они не выпадают. На корпусе есть два контакта для зарядки, маркировка Left-Right, логотип компании, надпись Soundcore, 6 микрофонов в общей сумме и сенсорная область для управления. Микрофоны справляются со своей задачей хорошо, перегруз есть, но не сильный. Из команд на борту play, пауза, переключение треков, вызов голосового помощника, ответ-сброс вызова, регулировка громкости и переключение между режимами. Одиночный тап на борту, но его можно отключить в приложении, за что огромный плюс, ложных срабатываний, соответственно, не будет. Настроить так, чтобы можно было пользоваться всеми командами, возможности здесь нет. Но плюс за то, что можно настроить все основные команды, такие как play-пауза, переключение треков, регулировка громкости и переключение между режимами. На тапы наушники откликаются хорошо, команды сопровождаются системными звуками, которые можно включить или отключить в приложении. Удобно, что есть функция блокировки сенсорных панелей. И они работают только когда наушники находятся в ушах. По необходимости отключить эту функцию также можно. Далее, наушники оснащены 11-мм динамическими драйверами, используется шумоизолирующая камера и технология адаптивного шумоподавления ANC версии 2.0. На борту есть адаптивный режим с обнаружением окружающей среды, ручной режим с регулировкой силы ANC и режим в транспорте, к примеру, в самолете, поезде и не только. ANC работает корректно, ручной режим работает хорошо, как и адаптивный режим. С включенным ANC на максимум в шумных местах громкость музыки я оставил не выше 50%. Режим прозрачности также на борту, он имеет два режима работы: полная прозрачность и режим речи. Отмечу, что ANC, что режим прозрачности могут работать даже с одним наушником. Для удобства также добавили функцию защита от шума ветра, которая, к слову, однозначно не лишняя при использовании режима прозрачности, и функцию безопасный уровень громкости, которую можно настроить под себя и сохранить свой слух, за что плюс. Далее, заряд наушников шторки на смартфоне отображается по одному, наушники работают и переподключение бесшовное. Наушники автоматически подключаются к ранее сопряженному устройству после открытия крышки бокса. Данная модель поддерживает технологию Google Fast Pair, полноценный мультипоинт до двух устройств на борту, но с кодеком LDAC он не работает, к сожалению. Датчики автопаузы отрабатывают отлично, их можно включить или выключить в приложении. В приложении, к слову, можно пройти тест на прилегание наушников, настроить автоматическое выключение наушников, что может сохранить заряд наушников, включить режим высокой четкости LDAC и, может быть, еще много всего добавили. Напишите в комментах, если еще функции докинули. Полный цикл зарядки боксов занял у меня 1 час 32 минуты, а наушников 1 час 5 минут. Беспроводная зарядка бокса на борту стандарта Qi. Саморазряд у бокса я не наблюдал, отыграла эта пара по коду LDAC на 65% громкости без ANC бодрые 6 часов. С боксом данная пара в таком сценарии использования проживет около 30 часов. Быстрая зарядка на борту и 10 минут подзарядки наушников от бокса дают 2,5 часа прослушивания музыки в тех же условиях. Далее, для полноценной настройки девайса нужно установить приложение Soundcore. В приложении на главной странице мы видим заряд наушников в бокса, но не в процентах, это плохо. Далее есть настройка режимов, настройка сенсорного управления, настройка безопасного уровня громкости, вкладка «Звуковые эффекты», где можно воспользоваться хорошо настроенными предустановками звучания в количестве 22 штук, 8-полосным кастомным эквалайзером, на который наушники откликаются корректно. Также есть функция Hear ID для простой без заморочек настройки звучания под ваш слух и предпочтения. Данная функция удобная для тех, кто не хочет вручную подстраивать звучание. Кроме вышеперечисленного, также можно включить функцию объемного 3D звука, но мне звучание с включенной этой функцией вовсе не понравилось. Далее мы имеем вкладку, в которой можно включить игровой режим. К слову, также он не работает с кодеком LDAC, за что минус. Включить, как по мне, бесполезную функцию компенсации утечки звука, воспользоваться поиском наушников и обновить прошивку. Летим дальше. Bluetooth версии 5.3 из кодеков на борту SBC, AAC и LDAC. Связь с устройством, с которым они в паре держат хорошо. Через две стены они не отваливались, и фризов я не наблюдал. Задержка на YouTube незаметна. В игры играть комфортно, даже в шутеры, но задержка не является минимальной. Звучание с включенным кодеком LDAC без применения кастомных эквалайзеров и предустановок в стоке громкости достаточно. Запас есть и не маленький. Бас плотный и глубокий, средний бас в наличии, середина хорошо проработана, высокие звучат чисто, каши из частот нет. Звучание хорошо сбалансировано. Ощущение пространства есть, детализации достаточно, глубина присутствует. Инструментал различим, ударные инструменты, струйные инструменты и не только звучат хорошо. Вокал, как женский, так и мужской, дается данной паре без каких-то проблем. Anker Soundcore Liberty 4 NC подойдут не только для современной музыки, плюс за то, что можно воспользоваться хорошо настроенными предустановками, кастомным эквалайзером и не только. Из минусов довольно пузатый бокс, не отображается заряд в процентах, мультипоинт и игровой режим с кодеком LDAC не работают. Как по мне, бесполезный режим в транспорте, режим обнаружения окружающей среды для ANC и бесполезная функция компенсации утечки звука. Резюмирую, Anker Soundcore Liberty 4 NC топовые наушники с приятным звучанием, но как по мне, нововведений особых здесь и нет. Просто новый дизайн, название и легкое обновление
обновления функций. При этом новую модель я также приобрел и в ближайшем будущем вам о ней расскажу. На втором месте моего топа красуется OnePlus Buds Pro 3. Любимчики распродаж и публики, и меня. OnePlus Buds Pro 3 можно приобрести в черной и бежевой расцветке. В комплекте мы имеем бокс, наушники, краткое руководство, короткий кабель с USB-A на Type-C и 3 пары амбушюр разных размеров хорошего качества. Весит бокс 50,8 грамма, а один наушник весит 5,5 грамма. Выглядит бокс современно, форма бокса овальная, он крупный, но не сказал бы, что громадный. Толщина бокса разная, в верхней части он уже, чем в нижней, и даже подобная мелочь добавляет своей индивидуальности. Выполнен он из матового пластика и пластиковыми вставками, стилизованными под кожу с фронтальной и тыльной части. Качество материалов отличное, но сколько будет держаться первозданный вид, неизвестно. Также тактильно бокс лично мне не особо понравился. На корпусе расположили зеркальную надпись OnePlus с тиснением, хорошо оформленный разъем Type-C, LED-индикатор зарядки, кнопку для сопряжения, а также на металлическом шарнире есть надпись DIN Audio. Открыть одной рукой бокс можно, крышка имеет фиксацию в открытом состоянии, люфт у крышки отсутствует, за что плюс. Наушники в боксе не гуляют, чтобы вытряхнуть их из бокса с закрытой крышкой, нужно приложить усилия. В целом, как и с открытой крышкой. Извлекать наушники из бокса удобно, как и устанавливать их на места. Переходим к наушникам. Выполнена пара из глянцевого пластика и пластика с soft-touch покрытием. На удивление, наушники не марки. Выглядят они стильно, но зеркальные ножки на любителя. Как по мне, Buds Pro 3 подобное решение только на руку. Звуковод овальной формы с металлической сеточкой и выступом для удержания амбушюр. Сборка качественная, материалы тактильно приятные. Водонепроницаемость класса IP55 только у наушников. Посадка плотная, в ушах сидят наушники отлично, во время пробежки не вылетают, пассивная шумоизоляция хорошая. Но при длительном прослушивании музыки ощущается легкий дискомфорт. На корпусе расположили по 2 контакта для зарядки, по 4 микрофона, маркировку left и right, которые могут забиваться грязью, и области для управления сжатием ножки. Микрофоны с VPU, костным датчиком распознавания голоса и шумоподавление на базе искусственного интеллекта с чувствительностью 38 дБ. Отрабатывают они достойно, не скажу, что они лучшие на рынке, но однозначно стоят рядом. Из команд на борту плей-пауза, переключение треков, ответ сброс вызова, вызов голосового ассистента, переключение режимов звучания окружающей среды, включение Zen Mode Air для релаксации, регулировка громкости и включение-выключение игрового режима. Управление удобное, сильно сдавливать ножки для совершения команд нет необходимости. Ложных срабатываний у меня на сжатие не было. Также отмечу, что регулировка громкости реализована свайпами. Настроить команды можно в приложении, команды сопровождаются системными звуками и щелчками. Далее, наушники оснащены системой из 2 драйверов, 11-мм низкочастотным и 6-мм высокочастотным. Плюс установлено 2 ЦАПа. Диапазон частот от 10 Гц до 40 кГц, импеданс 18 Ом, активное шумоподавление до 50 дБ на борту. Для ANC есть 4 режима, такие как режим с автоматическим переключением между 3 основными режимами в зависимости от уровня окружающего шума. Максимальная сила шумоподавления, средняя и слабая. К слову, максимальная сила шумоподавления использует алгоритм для адаптивного шумоподавления. И данная функция слегка детальнее и точечнее работает, чем авторежим. Но функцию они выполняют одну и ту же. ANC в действии показал себя отлично, все режимы настроены корректно, какого-то постороннего белого шума с включенным ANC нет. Также Buds Pro 3 имеет функцию прозрачности. К плюсам я отнесу, что она натурально передает звуки, но как по мне, ей не хватает более чистой передачи звука. ANC и функция прозрачности могут работать даже с одним наушником. Далее, полноценный мультипоинт до 2 устройств с автоматическим переключением на борту. Датчики обнаружения отрабатывают корректно, и функцию автоматической паузы можно включить-выключить в приложении. Из интересного, OnePlus Buds Pro 3 поддерживают технологию пространственного звука OnePlus 3D Audio с отслеживанием положения головы. Реализована она хорошо, звучание музыки становится более интересным и разноплановым, но, как по мне, стоковое звучание более качественное. Для просмотров фильмов или игр эта технология топ. Но, опять же, она не поддерживается во всех приложениях. Далее есть технология Golden Sound для настройки индивидуального звучания с учетом остроты слуха и особенностей строения ушного канала. С первой настройкой можно получить более оптимальное звучание, но это не означает, что оно однозначно вам понравится. Для персонализации звучания в приложении можно найти вкладку Sound Master с 5 предустановленными эквалайзерами. Настроены они, к слову, совместно с командой DIN Audio. Также есть функция Bass Wave для динамического усиления частот и вкладка с простеньким шестиполосным кастомным эквалайзером. Всего можно создать только 3 эквалайзера. На персонализацию наушники откликаются корректно, так что в плане звука все довольно гибко. Но лучше бы добавили полноценный кастомный эквалайзер. Далее, заряд наушников в шторке, конечно,
конечно же, отображаются по одному, они работают и при подключении бесшовно. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее сопряженным устройством. Buds Pro 3 также поддерживают функцию Google Fast Pair. Летим дальше. Емкость аккумулятора бокса 566 мАч, емкость аккумулятора одного наушника 58 мАч. Отлично, что есть беспроводная зарядка бокса. Полный цикл зарядки наушников занимает 1 час, а бокса 1 час 20 минут. Максимум. По коду LHDC без включенной функции ANC со стоковыми настройками звучания наушники отыграли по моим тестам 7 часов 30 минут. Отмечу, что заряд отображается с ходом в 10%. С боксом данная пара в подобном сценарии использования прослужит около 23 часов. 10 минут подзарядки наушников от бокса дают в среднем 2 часа 30 минут прослушивания музыки в тех же условиях. Далее, подключается данная пара как к iOS, так и к Android устройствам. На смартфонах от OnePlus все настройки доступны во вкладке Bluetooth. Также, если использовать смартфон другого бренда, то нужно скачать приложение Hey Melody. На стартовой странице мы имеем заряд наушников и боксов по отдельности, ко всему в процентах, все функции и технологий, которые я уже рассказал ранее, а также проверка прилегания, включение функции для удаленного совершения фото или записи видео с наушников, поиск наушников звуковыми сигналами, переход к Dolby Atmos, если ваш смартфон поддерживает эту технологию, и функция здоровья шейного отдела, что немаловажно. Работает эта функция совместно с приложением O-Health. При калибровке наушников и включении данной функции данная пара будет уведомлять о том, что необходимо размять шею. Летим дальше. Bluetooth версии 5.4 из кодеков на борту AAC, SBC и LHDC. Версии 5.0 наушники отлично держат связь с устройством, к которому они подключены. По заявлению производителя задержка с включенным режимом низкой задержки составляет всего 94 миллисекунды. При просмотре роликов на YouTube задержка минимальна, как в целом и в играх. Звучание — одна из тем, относящихся к индивидуальным предпочтениям, так что советую никого не слушать, а самим слушать наушники перед покупкой. Ну а о своих ощущениях я также расскажу, так как, возможно, кому-то это поможет. Запас громкости отличный, они в меру громкие, бас мощный, с отличной глубиной и средним басом. Высокие реализованы приятно, выразительно, вокал как мужской, так и женский звучит очень качественно. Особенно хочу отметить великолепно проработанную середину, широкую сцену и хорошую работу с инструменталом. Звучание яркое, энергичное и хорошо сбалансированное. В сравнении с прошлой моделью ощущается проработка по звуку, особенно в детальности и балансе. Но заметить это не каждый сможет, поэтому если вы собрались переходить с Buds Pro 2 на эту модель из-за звука, то однозначно их необходимо послушать, и не такая огромная разница. Из минусов лично мне Box Pro 2 больше импонирует, так как Buds Pro 3, он хоть и выглядит стильно, но вот этот пластик с рельефом кожи дешевит. Плюс тактильно неприятно, опять же для меня. Нет полноценного с детальной настройкой кастомного эквалайзера, наушники крупноватые, и при длительном прослушивании может возникнуть дискомфорт. То есть здесь прям все супер индивидуально. Функция прозрачности глуховато транслирует окружающие шумы. Резюмируя, OnePlus Buds Pro 3 хороший выбор как для ТВС наушников от OnePlus. Пара получилась в великолепно допиленной версии прошлой модели с адекватной ценой. Поэтому однозначное второе место. Лидер сегодняшнего топа Huawei FreeBuds Pro 3. В продаже есть 3 расцветки. Это зеленая, серая и белая. В прошлой модели Pro 2 вместо зеленой была голубая расцветка. В комплекте мы имеем бокс, наушники, документацию, 3 пары силиконовых сменных амбушюр разных размеров и короткий кабель для зарядки с USB-A на Type-C. Вес и габариты наушников, как и бокса в целом для линейки FreeBuds Pro, стандартные. Бокс не особо громадный, но и не компактный, что, к слову, можно сказать и про наушники. Материалы бокса тактильно приятные, но корпус бокса быстро загрязняется. Бокс выполнен из матового прочного пластика, на корпусе расположили LED-индикатор, зеркальную вставку из цельного наностекла с тыльной части корпуса с надписью Huawei, кнопку для сброса, а также отлично оформленный разъем для зарядки Type-C. Открыть одной рукой бокс можно без проблем. Шарнир металлический, и крышка в открытом состоянии фиксируется, что очень удобно. Люфт как в открытом, так и в закрытом состоянии крышки отсутствует. Наушники в боксе не гуляют. Если попытаться их вытряхнуть с закрытой крышкой бокса, то ничего не получится. Но вот с открытой крышкой бокса много усилий прикладывать не приходится. Извлекать наушники из бокса очень удобно, как и устанавливать их в бокс. Переходим к наушникам. Изготовлены наушники из зеркального глянцевого материала. Звуковод короткий, и на нем установлена металлическая сеточка. Собраны наушники качественные, и в целом все хорошо. Но минус — это марки корпус наушников. Водонепроницаемость есть только у наушников рейтинга IP54, посадка плотная, из ушей выпирают не сильно, но заметно. Дискомфорта после часа прослушивания музыки я не обнаружил, как и после 2,5 часов. Уши не устают, и я отмечу, что данная модель стала удобнее по сравнению с прошлой моделью в плане посадки и не только. При занятии спортом из ушей они не выпадают, но при условии правильного подбора амбушюр.
На корпусе есть два контакта для зарядки, 6 кремниевых микрофонов, 2 микрофона с датчиком костной проводимости, далее есть надпись Huawei и область управления сжатием ножки, которая обозначена небольшим углублением и рельефной поверхностью. Микрофоны отрабатывают хорошо, но не скажу, что я прям в восторге, так как по мне микрофоны у наушников от Яблока передают звучание более качественнее, но и стоят они дороже. И сжатие и свайпов на борту, плей-пауза, переключение треков, вызов голосового помощника, ответ сброса вызова, регулировка громкости и переключение между режимами. Настроить команды можно в приложении, на нажатие и свайпы наушники откликаются хорошо и быстро, ложных срабатываний я не обнаружил. Управление довольно удобное, но свайп для регулировки громкости реализован также по области сжатия, а не по внешним частям ножек. Поначалу неудобно, но к этому можно приноровиться. Команды сопровождаются щелчками, а также озвучиванием женским голосом на английском языке. Далее оснащен каждый наушник 11-мм динамическими драйверами и одним излучателем с плоской диафрагмой. Имеется сертификация Hi-Res Audio Wireless и сертификация HWA. Частотный диапазон от 14 Гц до 48 кГц. Huawei FreeBuds Pro 3 имеют интеллектуальное динамическое активное шумоподавление в версии 3.0. По сравнению с Pro 2 шумодав лучше, но я могу сказать, что на практике шумодав справляется не лучшим образом в местах с громким фоновым шумом. На борту, к слову, есть 3 стандартные силы шумоподавления, а также динамические режимы. Режим прозрачности отрабатывает хорошо. Для режима прозрачности предоставили еще функцию с определением голосов и улучшением качества передаваемого звука. Что ANC, что режим прозрачности могут работать с одним наушником. Заряд наушников в шторке отображается по одному, наушники работают, и переподключение бесшовное. При открытии крышки бокса они автоматически подключаются к ранее сопряженному устройству. Мультипоинт до 2 устройств на борту, инфракрасные датчики обнаружения работают корректно и быстро. На борту, кроме вышеперечисленных датчиков, есть датчик холла и акселерометр. Емкость аккумулятора целых 510 мАч, полный цикл зарядки у меня занял 1 час, беспроводная зарядка стандарта чип по 2 Вт на борту. Саморазряд у бокса я не наблюдал, емкость аккумуляторов наушников 55 мАч, полный цикл зарядки занял 45 минут. Тест на автономность я проводил при 70% громкости, без активированного активного шумоподавления по коду CoolDAC, и 100% заряда хватает примерно на 4 часа 35 минут. Отмечу, что наушники разряжаются неравномерно, что в целом не редкость для ТВС наушников. Далее, для полноценной настройки девайса нужно установить приложение Huawei AI Live. Приложение на главной странице с наушниками мы имеем заряд наушников и бокса по отдельности в процентах, но заряд наушников общий, а не раздельный, за что минус. Далее есть окошко мультипоинта, окно с переключением режимов, вкладка с 2 режимами, такими как приоритет на качество звука, в который включается кодек LDAC, и сбалансированный режим со стандартными кодеками, но с более стабильной связью. Для персонализации звучания производитель предоставил хорошо настроенные 6 эквалайзеров и даже кастомный 10-полосный эквалайзер. Далее в приложении звуковой поиск наушников, проверка посадки, обновление, включение режима низкой задержки и звукового сопровождения у бокса. Летим дальше. Bluetooth версии 5.2, как и в Pro 2. Из кодеков на борту SBC, AAC и LDAC. В связке со смартфонами Huawei на операционной системе EMUI или выше доступны такие функции, как сопряжение при приближении и кодек L2HC версии 2.0. Через 2 стены наушники не отваливались, но встречались с фриза. Задержка на YouTube незаметна. В играх задержка с включенным игровым режимом приемлема и играть довольно комфортно. Звучание. Однозначно данная модель имеет более мощные низкие частоты по сравнению с Pro 2. В остальном звучание мне понравилось. Оно качественное, а если по пунктам, то запас громкости есть, но он средний. Я встречал куда более громкие наушники. В целом для комфортного прослушивания музыки данной громкости с глаза. Звучание чистое, бас плотный и мощный, середина имеет отличную проработку, детализация на хорошем уровне, в общей картине звучание динамичное и сбалансированное. Вокал выразительный, как женский, так и мужской. Из минусов дизайн практически не изменился, марки корпус наушников, старый Bluetooth чип, а также на момент выхода обзора были проблемы в работе с наушниками, в основном это связано со звучанием. Микрофон в прошлой модели, как по мне, отрабатывал лучше. Резюмируя, Huawei FreeBuds Pro 3, по моему мнению, самый оптимальный выбор на данный момент в ценнике до 10 тысяч для беспроводных наушников. Резюмировать я бы хотел в этот раз недолго и не мучительно и довольно просто. Для того, чтобы купить наушники, я повторяюсь, вам необходимо, первое, помнить, какой у вас смарт, второе, напрячься. Напрячься в чем? Вы берете у друга или в магазине наушники и слушаете их в своих ушах, обращая внимание на 2 самых важных аспекта. Не мультипоинты, не программы, не микрофоны, ничего из этого. А первый аспект, как они в ушах у вас держатся. То есть ставили, головой повиляли. У меня есть много, кстати, по поводу этого стримов и обзоров. Проверили, подходят они вам или нет. После этого вы слушаете те композиции, которые вам нравятся.
через тот плеер и тот источник, который вам нравится. Все. 99% успеха у вас есть. Дальше вы подписываетесь на мой ТГ скидок, чтобы меня поддержать. И в этом ТГ скидок смотрите ориентировочную стоимость, вбивая в поиске, сколько должны стоить наушники в разных период распродаж. В общем, аксессуары топчутся на месте круче, чем смартфоны. В целом, работать они начинают лучше, Bluetooth начинается выше, мультипоинтом пользоваться удобно, прозрачностью пользоваться удобно, автономность больше 5 часов – это уже стандарт. Вот эти все маленькие штуки, которые появляются в нашей жизни в виде технологий и аксессуаров, должны облегчать жизнь. Они не должны ее сковывать. Допустим, как когда вы покупаете самсунговские наушники, а у вас не самсунговский смартфон, и там нет кодека высокой четкости, которые нужны самсунговским наушникам. Мораль проста. Вы платите 50% стоимости чаще всего вот в подобных суперских наушниках за суперкачественный звук. Суперкачественный звук вы получите только по кодеку высокой четкости. Опять же, разумеется, сам звук должен быть, там, не знаю, флаковские файлы, еще что-то. Но те, кто заморачиваются, те понимают, о чем я говорю. Во всех остальных случаях вы должны смотреть на наушники до 5000 рублей. До $50 там будет все то же самое. И чаще всего там еще и кодеки высокой четкости будут. Просто без супер большого количества технологий, которые чаще всего конечному пользователю и не нужны. Если говорить о всяких Sennheiser, Sony и всем остальном, что у меня есть, это уже ближе к король голый. Да, там звук другой, он чаще всего и объемнее, и круче, но намного ли круче, насколько у них круче стоимость, выше десятки, там иногда и 20, и 25, и 30, нет, не настолько. Поэтому всем девайсам в топе, которые вы видели, и Huawei, и Ankera, и Xiaomi, и вот все, всем да, они все нереально крутые, то есть это верх технологий. Дальше ждет уже премиум, и это вот аудиофилия. Подписывайтесь на канал с колоколом, надеюсь, вам понравился этот подход. Начал я с десятки, если интересен топ до 5, до 3000 рублей, до 2 может быть, напишите в комментах, сделаю. Если интересны топы по наушникам, по часам, по телефонам, тоже пишите. В принципе, обзоры у меня каждый день, набралось материала за год много, у нас уже ноябрь, можно делать итоги. Особенно учитывая, когда я знаю стоимость. И повторяюсь, да, у меня в голове очень часто, ввиду того, что я это все дело покупаю, цена, качество, стоимость, вот это все вместе с тем, что смотрите, какие красивые. Подписывайтесь на канал с колоколом, огромное спасибо за просмотр, подписывайтесь на мою личную телегу, ТГ скидок, ТГ взаимопомощи, нас там 19 000 человек. Напоминаю, что распродажа 11.11, будет много всего веселого. Добра и удачи вам, дорогие друзья.